Pod во имя Иисуса мы благодарим Тебя за сегодня. Дух живого Бога, мы приветствуем Тебя. Научи нас сегодня. Мы признаем Тебя нашим учителем. Господь, я молюсь, чтобы Ты мог мне помочь передать это слово сегодня. Потому что без Тебя, Господь, мы ничего не можем делать. Твоя есть сила, Твоя есть слава, Твоя есть крепость. Во имя Иисуса Христа. Весь народ сказал Аминь. Слава Богу. Дайте Ему славу. Аллилуйя. Аллилуйя. Вы можете присесть. Аллилуйя. Сегодня я проповедую на теме «Как быть пастором без слез». Как быть пастором без слез? Как вы можете пасти овец без слез? Знаете, это интересное такое название, правда? Потому что я знаю очень много пастырей. Когда вы пастор, вы знаете, обычно многие других пастырей. И до того, как я стал пастором, мои друзья знают, я это им всегда говорю, до того, как я стал пастором, я всегда думал, что, наверное, это самая тяжелая работа на свете. Я всегда думал, слава Богу, что я не пастор, я только путешествующий проповедник и учитель. Потому что каждый пастор, кого я вижу, или с кем я встречаюсь, у них есть обязательно какие-то жалобы, какие-то, что-то не ладится обязательно. Что-то не ладится, обязательно что-то их беспокоит, обязательно что-то их волнует. Конечно, члены церкви это не знают, но когда они встречаются с другими проповедниками, они делятся это с ними, аллилуйя. И я даже до сих пор, и многие пасторы просто переживают о многих вещах. И когда я стал пастором, я начал видеть, что вещи меняются. Это не так, я не знаю, почему люди жаловались всегда. Я думал, может быть, потому что я только что начинал быть пастором. Я ждал, но Бог начал мне говорить, это Бог мне дал это название, еще с прошлого года. Бог мне начал говорить, что возможно быть пастором без слез. Не только пасторы, многие служители, они получили разочарование от друзей, от членов, от помощников, и это повлияло на их реакцию на жизнь, и все эти причины, но приносят беды и слезы в их жизни, в их глаза. Но как избавиться от таких вещей? Как быть пастором и одновременно наслаждаться? Везде пасторы худеют, они постятся, молятся по несколько, и делают все возможно. Кто-то подошел ко мне и говорит, я уже побывал на всех конференциях. Но почему-то все равно церковь не растет. Почему-то что-то не работает. И они очень беспокоятся об этом обычно. Как это не удалось? Я верю, что не удалось это. Наши люди были на практике. Одна из наших сестер была в одной из самых больших церквей в Киеве на практике. И у них там была проблема в этой церкви недавно. И она сказала, что вроде бы великий пастор. Но когда проблема появилась, пастор опустил руки, он молится, конечно. Но вся церковь в страхе, трепещет. И это просто дух. Это член нашей церкви говорила, когда она вошла в эту церковь, большая церковь, но она видела дух страха, дух беспокойства в этом. И она говорила, но у нас, я уже в церкви несколько времени, я уже видел, как наш пастор проходит подобные ситуации, проходил много раз, даже более острые ситуации. И почему он всегда радостный, он всегда жизнерадостный, он всегда свободный, никогда не менялся. Почему это так? Потому что Бог мне дал ключ. Бог открыл мне, как быть пастором без слез. Аллилуйя. Я верю, что Бог призывает. Не для того, чтобы вы потом жалели. Бог, который призвал вас. Аллилуйя. Он призвал вас, чтобы вы могли совершить свое поприще с благодатью, благодарением, чтобы вы могли понимать свои сердца. Даже когда вас, вы знаете, в древних христианстве, даже когда их убивали, когда их бросали камнями, они что делали? Они не печалились, они не жаловались, они радовались.
шли насмерть. Они тем более свое служили. Они говорили, горе мне, когда я не служу Богу. Горе мне, когда я не проповедую. Но когда я проповедую, это радость, это жизнь, это счастье, это достижение. Аллилуйя. И вы знаете, что возможно жить такую жизнь, что люди всегда будут говорить, какая у тебя профессия? Я говорю, профессия? Наверное, ты летчик. Нет. Ты похож на человека, который всегда висит на облаке, который всегда счастлив. Может быть, ты врач? Нет. Какая профессия у тебя? Потому что ты выступаешь по телевизору. Нет, да, в последнее время я надеюсь, что не выступаю по телевизору, я пускаю других в церковь. Или нет? Кто ты такой? Почему ты я что-то достаю радость? Да, потому что у меня лучшая профессия на свете. Я какая профессия? Я работаю у Бога. Я пастор. Я пастор. И ситуации, которые, и слова, которые я напишу книгу об этом. Ждите мою книгу. Как быть пастором без дел. И ситуации, вчера нам рассказывали о том, как поставить порядок в свое служение. Но я сегодня учить о том, как служить Господу, отдыхая. Спокойствие. Чтобы вы думали, что вы на пляже каждый день. Кто-то говорит, почему ты не уходишь на отпуск? Очень редко чувствую усталость, очень редко. Поэтому нет нужды. Я отдыхаешь, больше из времени. Аллилуйя! Третья книга Царств. Я не сказал главы еще, да? Хорошо, это 19 глава. Мы будем читать 10 стиха. 10 стиха. Хорошо, давай, наверное, начнем 8 стиха. Я тебе скажу, когда остановиться. И встал он, и поел, и напился, и, подкрепившись той пищей, шел 40 дней и 40 ночей до горы Божией Харива. И вошел он там в пещеру, и ночевал в ней. И вот было к нему слово Господне, и сказал ему Господь: что ты здесь, Илья? Он сказал: возревновал я о Господе Боге Саваофе, ибо сыны Израилевы оставили завет твой, разрушили твои жертвенники, и пророков твоих убили мечом. Остался я один, но и моей души ищут, чтобы отнять ее. И сказал: выйди и стань на горе пред лицом Господним. И вот Господь пройдет, и большой и сильный ветер, раздирающий горы и сокрушающий скалы пред Господом. Но не в ветре Господь. После ветра землетрясение, но не в землетрясении Господь. После землетрясения огонь, но не в огне Господь. После огня веяние тихого ветра. Услышав это, Илья закрыл лицо своей милостью своей и вышел и стал у входа в пещеру. И был к нему голос, и сказал ему: что ты здесь, Илья? Он сказал: возревновал я о Господе Боге Саваофе, ибо сыны Израиля оставили завет твой, разрушили жертвенники твои, и пророков твоих убили мечом. Остался я один, но и моей души ищут, чтобы отнять ее. И сказал ему Господь: пойди обратно своей дорогой через пустыню в Дамаск, и когда придешь, то помажь Азаила в цари над Сирией, а Иуя, сына Намесиина, помажь цари над Израилем. Елисея же, сына Сафатова, из Авел-Мехолы, помажь пророки вместо тебя. Кто убежит от меча Азаилова, того умертвит Иуй, а кто спасется от меча Иуева, тогда того умертвит Елисей. Впрочем, я оставил между израильтянами 7000 мужей. Всех этих колено не преклонилось перед Ваалом, и всех этих уста не лобзали его. Аминь, спасибо большое. Ключ тому, почему пастора устают сегодня. Ключ тому, почему пастора, после того, как они уже стали пасторы, хотят даже покинуть Бога на Западе, в Америке, да, и в других странах. Я знаю служителей, пасторы, которые пастор 10 лет, может быть 15 лет, после этого они вообще отошли от Бога. Начали пить и прелюбодействовать. Я знаю пасторы, которые горели для Бога сначала. Но с того, как они начали, они стали пастором.
οι γεννήλες и так далее, η церковь, он растет чуть-чуть, стоит на месте, по-разному. А потом они становятся такими холодными, отступники на служении. Они пережили глубочайшие разочарования на их служении. Многие люди, которые сейчас находятся в служении, особенно пасторы, были бы 10 раз более счастливы, если бы они не стали пасторами. И многие из них так и было. Гораздо были счастливы, когда они не находили на служении. Их семья, жена и дети, они больше радовались, больше наслаждались. Им было больше смысла в жизни, когда их супруг не стал служителем. Но стали служители, и все плохо. Вроде бы все было хорошо, но так, уже не так гладко. Поэтому мы говорили, что это есть пасторская конференция, закрытого типа. Это мы разговариваем между собой, хорошо? И мы говорим душа к душу, хорошо? И жены, пасторы, они тоже понимают это все. И эта ситуация, и причина, почему это так, мы видим в 2 стихах этой главы, которые мы читали. Это в 10 и 14 стихах. 10 стих говорит, когда Господь спросил у него, почему Илия ты здесь? Он сказал, возревновал я о Господе. Что значит возревновал? Это слово, что оно обозначает? Возревновал, это слово обозначает одновременно переживал я о Господе. Беспокоился или возбеспокоился я о Господе. Или заботился, воззаботился я о Господе. Такие вещи переживаю о тебе, Господи. Вроде бы хорошая вещь, але переживать забою. Ибо сыны, и он дает доказательства, которые действительно обоснованы. Ибо сыны Израилови оставили завет твой. Видите? Это не его дело здесь. Люди уходят от Бога. Действительно, это есть причина для беспокойства. Дети Израилови оставили завет Бога. Это печальное положение. Это катастрофа. И он говорит, поэтому, Господи, я, как ведущий пророк, как твой помощник, переживаю за тебя. Оставили завет твой, разрушили твои жертвенники. Представляете? Не только оставили завет, но и жертвенники разрушили. И пророков твоих убили мечом. Остался я один. Но и моей души ищут, чтобы отнять ее. И в 14 стихе примерно такой же стих. Это повторение. Но это не случайно. Когда Бог повторяет не только одно слово, несколько раз. Когда Бог повторяет не только одну фразу несколько раз, но когда точно такой же стих, целый стих повторяется. В одной главе Бог хочет что-то вам сказать. И 14 стих. Он сказал, возревновал я о Господе, Боге Саваофе. Ибо сыны Израилови оставили завет твой, разрушили жертвенники твои, и пророков твоих убили мечом. Или я стоял за Господа, за Его слово, и за то, что Бог всемогущ. Дорогие мои, поймите один факт очень ясно. Илья не был слабым человеком. Он не был слабым служителем. Не то, что у него нет помазания. Потому что многие из вас думают, что если бы у меня было такое помазание, как у тебя, или если бы у меня были такие духовные дары, как у тебя, я бы не переживал тоже. Ага. Ты думаешь? И слава Богу, что это случилось именно с Илией. Илья имел успешное служение. Ты говоришь, если бы у меня есть 20 церкви, человек в моей церкви, почему я бы не переживал? Ты думаешь? Илья только что сотворил
одно из самых великолепнейших чудеса в истории христианства. Когда он уничтожал всех врагов Божьих, всех пророков Ваала, и доказал, что Господь свое еще царствует для человеческое. Но тут же, после этого чуда, он убежал. Очень часто люди проповедуют, и они говорят, Илья убежал, потому что он не хотел умереть. Очень часто мы слышим, что Илья убежал, потому что он хотел спасти душу свою. Да, и это тоже. Он это говорит, скрывает, он говорит это тоже. Пастор Лонс, он говорит, что и меня хотят убить. Но вообще-то не только поэтому он убежал. Он объясняет Господу, что Господь при таком положении, при таком обстоятельстве, когда разрушают твои жертвенники, когда забивают твой завет, что мне осталось делать, Господи? Я стоял, но я не видел твою руку. Я возревновал о Господе. Вот именно то, что многие из нас делаем сегодня, служители. Многие из вас переживаете, Боже, я проповедую слово, но я знаю, что я проповедую слово, но церковь не растет. Но мы молимся, мы постимся, все методики, то, что я еще делаю, мы стараемся делать, но нет ответа, нет результата. Ну, Господи, Ты же меня поставил. Мы не только за себя переживаем, но за Божье дело. И это правда, это потому что вы искренне. Я возревновал о Господе. В 14 стихе. Я возревновал о Господе. Это причина катастрофы жизни служителей. Бог не призвал нас ревновать о Его деле. Бог тебя не призвал переживать за Него. Бог тебя не призвал беспокоиться о Его деле. Бог не призвал тебе работать или совершить подвиги для Него. Бог тебя призвал быть соработником. Быть соработником. Соработник. Ты не главный на этой работе. Ты не начальник цеха или цеху. Ты не директор предприятия. Ты всего лишь соработник. Бог должен переживать о Его деле. Вы должны это понимать. Очень четко. Какое решение, вроде бы хорошее причины, сказал Илья, вроде бы это должно быть убедить Бога. Но считайте дальше, какое решение Бог принимает. Давайте будем читать. Так, 15 стих. И сказал ему Господь, пойди обратно своей дорогой через пустыню в Дамаск, и когда придешь, то помажь Азаиля царя над Сирией, и Ия, сына Намасиина, помажь царя над Израилем. Елисеем же, сына Сафатова, из Авель-Мехола, помочь пророка Метесевия. Бог не говорил сразу, что нет, не переживай, я еще оставил 7000 человек, или 700 человек. Я еще не оставил, поэтому не переживай. Нет, Бог это сказал последний. В его ответе. Сразу, когда Бог это слышал, аргумент очень сильный со стороны Илья. И Бог говорит, окей, ты промахнулся. Иди, найди другого помощника мне. Все.
Когда ты начинаешь переживать за место Бога, когда ты начинаешь брать на себя Божьи ответственности, когда ты начинаешь переживать за то, что Бог должен делать, ты ставишь себя на место Бога, и ты не можешь ставить себя на место Бога никогда. Ты потеряешь благодать. Это человек ставит себя на место Бога в двух направлениях. Когда Бог начинает двигаться, за последние дни, вы знаете, какая у меня самая большая молитва? Господи, убеги, потому что люди тебя поздравляют, и они тебя делают комплименты. У нас очень большой рост духовный в нашей церкви последние дни. И люди видят это и замечают. Я тут это вижу, я рад. Но моя самая большая молитва, самые последние дни, я должен ограничивать свою радость. Я хочу быть осторожным, чтобы я не поделил славу Божьей с ним. Если ты можешь занимать место Бога в том, что ты принимаешь его славу. Это единственное, о чем люди, служители знают. Они не знают противоположное. Что ты можешь занять место Бога, когда ты берешь его дело, его проблемы на себе и губишь себе как минимум. Это все ясно, что если мы берем Божью благодать, Божью славу на себе, что человек падает. Так. Но не только Божью благодать и славу. Если ты берешь любой Божью вещь на себе, ты теряешь, ты падаешь, как дерево, ты падаешь вниз очень низко. Мы не можем брать на себя ни Божью славу, ни другие вещи, которые являются Божьей. И здесь Илья, что он делал? Он видел проблемы израильские. И он взял эти проблемы на себе. Он говорит: Господи, я обещал, потому что ты ничего не делаешь об этом. Я переживаю за это. Знаете, что он этим говорит Богу? Что тебе все равно. Богу все равно, а это я беспокоюсь об этом. Когда ты начинаешь переживать о своем служении, о том, почему у тебя что-то не получается и так далее, ты жалуешься Богу, это называется робот. И ты знаешь, что происходит? Ты говоришь ему, что тебя не до он, ему не до тебя. Ты ему говоришь, что Господь, ты такой плохой, что ты даже не обращаешь внимания, что здесь вещи не идут. Он говорит: Господь, это я возревновал, а теперь ты человек, я Бог, и ты ревнуешь за меня. Ты человек, я Бог, и ты переживаешь за меня, Бог, за Бога. Человек, который немощный, ограниченный, человек по всем параметрам, ты не можешь сравнить его с Богом. Бог всемогущий. Сотворил тебя, сотворил это дело, эту работу, о которой ты говоришь. Он назвал эту работу своей. И ты начинаешь идти и свалить с руки Божьей на себя. Любая церковь не есть собственность пастора. Это есть собственность Иисуса Христа. Я знаю, что вы это знаете, и вы даже проповедуете об этом. Но помимо проповеди об этом, как наши все переживания и так далее, вы говорите своими действиями, делами громче, чем свои слова. То есть вас знает, что Бог смотрит не на слова, а на сердце. Поэтому ты имеешь всякие доказательства, а Бог смотрит на твое сердце. Дорогие мои, давайте примем к одному факту общему сейчас. Осознай, что там, где ты есть, эту работу, которую ты делаешь, это не твоя. Это Божье. Это есть фундамент успеха. Я вам расскажу, как Бог меня это научил. Когда я был студентом, какие-то молодые парни подошли ко мне. Они хотели уйти из церкви пятидесятников. И сказали, что они меня знали, потому что я уже проповедовал в это время. И они не могли начать, им было по 18, 17, кому-то 19. И они знали, что я авторитет тогда для них.
я проповедовал не в церкви, они говорят, Sunday, помоги нам наша церковь. Потому что Бог мне так не говорил, во-вторых, уйти со своей церкви, и в бунте, то вы должны получить благословение от Бога сначала. И они остановили, они не могли выйти, потому что они боялись иметь успех. Потом я как раз в то время приезжал, я жил в Беларуси, я приехал в Минск, в Киев сюда. И Бог мне проговорил, пока я жил здесь в Киеве. Он говорит, едь обратно в Беларусь. Я хочу, чтобы ты помог этим ребятам начать церковь. Ты должен им начать церковь. И мы начали эту церковь. И, конечно, я проповедовал, они просто играли прославление, они, просто помогали. Я был как пастором там, я был старшим. Мы согласились, что я должен их воспитывать сначала. И мы делали, я устроил библейскую школу для них. И ускоренную библейскую школу. И они учились там, и после этого Бог мне говорил, я думал, что я буду там пастором, может быть, год или 2 года, или 3 года. И Бог мне говорил, сейчас скажи им, чтобы они молились Богу, и передай им церковь. Там меньше года. В начале церкви, когда церковь только что рождается, это там большая работа, вам надо трудиться очень много. И, я вложил все это там, они меня признали как старший, как пастор. Но я знал, я им продолжал говорить, что оставьте это. Но Бог мне сказал, оставить эту церковь, это церковь новая жизнь. Это церковь новая жизнь, там Славик, сейчас пастор, там это братья. И Бог мне говорит, оставь эту церковь, и я хочу, чтобы ты начинал сидеть, чтобы ты сидел в зале. Чтобы просто выйти, как бы из положения пастора. Я никогда себя не назвал пастором там. Но все меня так видели. Но я вышел с этого положения, и я стал слушателем. Бог меня вывел со сцены в зал. И это не было так болезненно, я просто, хорошо, слава Богу, Бог мне сказал, без проблем. Но после этого, через год, Бог проговорил мне опять. У нас была такая студенческая община, и Бог мне говорит, что мы должны начать церковь. Я поделился этой группой, и они тоже молились, получили то же самое откровение. И я был пастором этой церкви. Мы молились тогда. Но как только что мы начинаем церковь, Бог мне сказал, оставь эту церковь тоже. Вау, что такое? Ерунда какая-то. И он говорит, уезжай вообще из Беларуси. Я не хотел соглашаться. Я говорю, нет, я промолюсь это невозможно. Семь лет жил в этой стране. Я сказал всем верующим, молитесь со мной, это что-то не в порядке. Молился как никогда. Церковь только что рождается, у меня уже были видения конкретные, как я должен действовать. Но я уже встретился со всеми пасторами и секторами, уже говорили. И я думал, что когда я уже согласился, она говорила, что то Бог, ты или я? Хорошо, все. Принимай решение. Я уже решил, что я уже еду домой. Что может быть Богу, что меня использовал в Африке. Тогда Бог открыл дверь, приехал на Украину. Но я приехал на Украину, я знал некоторые люди, но я не мог, я был служителем, я был пастором, но я был на квартире, угол, 4 уголки. Я не привычно, когда ты проповедуешь, ты привык проповедовать. Но это было такое время. И не прошел еще год. Не прошел, может быть, 6 месяцев после того, как я приехал сюда. И Бог мне начал говорить насчет церковь. Я говорю, это, даже если небо и земля придет, я, наверное, уже не сделаю. Потому что я боялся. Что я начну церковь сейчас, а потом через месяц или через 2 первых опять оставлю. Ну сколько можно, ну? Я не знал,
So sherehe ispitania iperejivane. Bog me ya ushio. Ya da kuito ne so. Nós da meia concreta o shit sobre da shore. Ato ya laki mes lavado vene da shore moja. Mas tá mu bog me ya ushio. Que uma coisa. 3 meses ya barosa spoko. Molusa. Kaijira que de molus de dojo na chacerca. Ya kana koneta dal prosuru niwo zašto takie prishime dožne. Iba u našem ne razkrivati. Почему мы должны начать церковь? Я могу поделиться с вами некоторые из них, но я еще поднимать тысячные церкви на Украине. Когда не было в это время церкви, которые имеют 1000 членов. И в Киеве, и некоторые люди уже услышали мой вызов, и они уже ответили детей. Я ищу, чтобы строить сильную церковь здесь. Сильную церковь и большую церковь. Потому что я ищу, чтобы посылать тебя в Китай. И потому что таким образом, как советские люди эксплуатировали коммунизм в Китае, таким образом я буду использовать народа бывшего Советского Союза, чтобы благую весть нести туда. Я била шереша. И он пошел дальше. Я также ищу, чтобы ты готовил людей воинов для арабских мира. Потому что последний урожай будет в этих странах. Китай, в арабских мирах. И ислам упадет, как коммунизм упал. И тогда я буду использовать и украинцев в том числе, чтобы собрать урожай. Вау, могу я, почему я? Но во мне пришел такой огонь. Я просто знал, что поэтому я не терплю. Вы знаете, я сейчас моими служителями выгляжу как бы суровый. Потому что я не могу терпеть без предела. Я не могу терпеть. Я знаю, что у меня предназначение. Я знаю, что судьбы ждут нас. Я знаю, что от того, что я делаю, зависит судьбы некоторых людей. Да, мы не будем единственными, но мы будем счастливы в тех людей, которые будут исполнять. И Бог меня убедил этими словами. И он мне сказал, что я тебя не увижу, как это было раньше. Это будет база. Ты даже еще свое служение не начал. Это будет база того служения, на которое я тебя призвал. И я знал, что до сих пор я еще не начал свое служение. Я строю фундамент пока. Я это знаю, потому что я знал, что Бог меня показал. Но я говорю, почему тогда ты мне составил покинуть Белоруссию, одну церковь, вторую церковь? Он говорит, потому что я не хочу, чтобы ты забыл это никогда. Потому что я не хочу, чтобы ты строил свое царство. Есть многие люди, которые говорят, что они не деноминационные. Они не строят свое, говорят, но которые на самом деле строят свое царство. Я хочу, чтобы ты всегда понял, что я хозяин церкви. Я хочу, чтобы ты знал, что в любом случае это будет моя церковь. Когда это будет 10 человек, это все моя церковь. Когда это будет 1000 человек, это будет моя церковь. Когда это будет много тысяч, это будет моя. Ты не имеешь никакую дело с этим. И когда я хочу, я смогу тебя снести без проблем. Чтобы ты всегда был готов в любое время обскать, что просто каждый день знаешь, что ты можешь уйти сейчас на сегодняшний день, я могу идти с этой церкви, стать членом церкви, или начать что-то другое, без малейшей боли. Я вам говорю сердце. Потому что я переживал эти боли раньше. Бог меня научил. Бог меня научил. Это не моя собственность. И я это говорю перед Богом. Это не моя собственность. Это не моя собственность. Но я благодарю Бога, что я это понял. Я благодарю Бога, что я это понял. Бог говорит, ты хочешь сохранить свою жизнь, да потеряешь ее. Но ты хочешь, да ты потеряешь свою жизнь, то сохраняешь его, да? И ты хочешь сохранить свою жизнь, то потеряешь ее. Аминь. Мы хотим сохранить свое служение. Дай полностью. Освобождай себя. Дорогие пасторы, я поделил это с вами. Я не говорю это на служение и так далее. Но я должен вам это сказать. Во имя Иисуса. Поэтому сейчас у меня уже были разные ситуации. Я получил письмо о расправе. И не только письмо о расправе, что меня убьют. Я получил письмо тоже, я даже получил святые,
3 свете. 2, которые обозначают, что пускай они передали группе порядка, подготовьте к погреблению вашего пастора. И я пережил такие ситуации, за которые я должен действительно переживать. Но спустя моей жены, хотя я действовал, я потом дойду до этого, в духовном мире соответственно, но переживать. Спустя у церкви, если у меня появилась охрана, я вам скажу это в ситуации, но переживание именно идет от сердца. Я был такой же радостный, как всегда. Такой же спокойный, как будто все идет отлично. И но почему? Потому что я знал, что это не мое дело. Если Бог не может меня защитить, тогда это его проблема. Я лучше пойду к нему, я буду там отдать. Я возревновал о ком? Что он сказал? О Господе. Я переживал за кого? За Бога. Многие из нас, вы имеете большие помазания, как и Илия. Вы имеете большой перспектив и большое видение. Но зачем переживать за Бога? Да, вы имеете, может быть, видение, ревность. Слава Богу за ревность. Но Бог вам все это дал, чтобы Он мог вас использовать. Чтобы это делать. Он будет вас использовать. Вы его не используете, он вас использует. Многие используют Бога, чтобы построить себе служение. Многие используют Иисуса, чтобы построить себе церковь. Многие даже, если можно было Богу дать, это как взятку, они бы дали Богу... Не серьезные вещи говорим, серьезно. И многие из нас это делаем уже. Мы плачем, о Господи, дай, чтобы мы от этой церковь выросла. Значит, это твоя церковь. Ты можешь дать Богу взятку своих слез. Ну дай, хотя бы так выросла. Господи, ну помилуй, не знаю. Это не твое действительно, это не твоя семья, или твоя жена. Ты его дела, его дела. Это его собственность. Поймите это. Вам не надо это понять через того, что я пережил. Но многие служители сегодня, если вы забудете все то, что я сказал, не забудьте это. Не могут иметь успех, и я могу гарантировать, пускай постятся 40-100 дней. Не смогут иметь успех, пока они ревнуют и переживают за Бога. Потому что они поставили себя на место Бога, а Бога на их место. Не смогут иметь успех, пока они ревнуют и переживают за Бога. Потому что они поставили себя на место Бога, а Бога на их место. Бог теперь уже стал средством, через которое они должны исполнить. Они должны исполнять их мечты, их видения. И забудьте это никогда, что мы работники у Бога. Мы только работаем. Если он хочет, он может нас проституировать. Он может поставить другого человека. Не всего лишь во имя Иисуса не бери грузы церкви на себя, это не твои. Не бери неудачи церковные на себя, это не твои. У церкви есть хозяин. У церкви есть хозяин. У твоего служения есть хозяин. Не бери, я говорю вам сейчас, по вдохновению Духа Святого, что я не знаю, поэтому я молюсь, чтобы Бог мне помог это донести до вас. Что если вы поймете это откровение, и вы следите все то, что лежит на вас сейчас, себя, вы опять станете счастливыми, служителями, радостными и довольными.
Давайте откроем книгу пророка Иона. 3 глава. Читайте, пожалуйста, с начала 4 стих. И начал Иона ходить по городу, сколько можно пройти в один день. И проповедовал, говоря: еще 40 дней, и Ниневия будет разрушена. И поверили ниневитяне Богу, и объявили пост, и оделись во вретища, от большого из них до малого. Спасибо. Теперь открой, пожалуйста, пусти, пожалуйста, 10 стих. И увидел Бог дела их, что они обратились от злого пути своего, и пожалел Бог о бедствии, о котором сказал, что не наведет на них, и не навел. О том, что наведет на них, и не навел. Вы помните историю Ионы, конечно? Он не хотел вообще туда идти, проповедовать, так? Но слава Богу, что он пошел наконец-то. Он проповедовал им, и этот город покаялся, так? И Бог помиловал их. Теперь считай, пожалуйста, главу 4. Главу 4 глава. И он сильно огорчился этим и был раздражен. И молился он Господу и сказал: «О Господи, не это ли говорил я, когда еще был в стране моей? Потому я и побежал в Фарсис, ибо знал, что ты Бог благий и милосердный, долготерпеливый и многомилостивый, и сожалеешь о бедствии. И ныне, Господи, возьми душу мою от меня, ибо лучше мне умереть, нежели жить». И сказал Господь: «Неужели это огорчило тебя так сильно?» И вышел Иона из города, и сел с восточной стороны у города, и сделал себе там кущу, и сел под нею в тени, чтобы увидеть, что будет с городом. И произрастил Господь Бог растение, и оно поднялось над Ионою, чтобы над головой его была тень, и чтобы избавить его от огорчения его. Иона весьма обрадовался этому растению. И устроил Бог так, что на другой день при появлении зари червь подточил растение, и оно засохло. Когда же взошло солнце, навел Бог знойный восточный ветер, и солнце стало палить голову Ионы. Так что он изнемог и просил себе смерти, и сказал: «Лучше мне умереть, нежели жить». И сказал Бог Ионе: «Неужели так сильно огорчился ты за растение?» Он сказал: «Очень огорчился, даже до смерти». Тогда сказал Господь: «Ты сожалеешь о растении, над которым ты не трудился, и которого не растил, которое в одну ночь выросло и в одну же ночь и пропало. Мне ли не пожалеть Ниневии, города великого, в котором более 120 тысяч человек, не имеющих отличать правой руки от левой, и множество скота?» Спасибо. Вы уже много поняли отсюда, да? Бог не разрушил город. Бог помиловал Ниневию. И что делал Иона? Огорчился. Почему он огорчился? Потому что Бог не разрушил город. И потому что он уже пророчествовал. Его пророчество не сбылось. Как будто он стал жрецом. Мое пророчество не сбылось. Я пророчество. Люди меня будут считать пророком или что-то подобное. Но подумайте вместе со мной. Кто вообще послал его туда? Господь. Кто хотел, во-первых, разрушить этот город? Господь. Он хотел разрушить. Хотел и помиловал. Чья дело? Чья проблема? Божья проблема. Он просто тебя нашел и решил послать тебя. Ты к этому никакое отношение не имеешь. Да, хотя ты переживал, ты ездил со своей страны туда, ты работал, ты трудился, но это то, что должен делать верный раб. Дорогие мои, над вашими церквями вы всего лишь верные рабы. Аминь. Вы всего лишь верные рабы. Я хочу, чтобы вы посмотрели иллюстрацию, которая здесь случилась. Он не только переживал, и Бог
Slava Bog za nasz Bog, on mądry Bog. Amen. On mądry Bog. Co on делал? Он его позвал, да ему растение, чтобы и солнце его не било. Потом, на следующий день, Бог убрал растение. И тень убрал. Но до этого, пока Бог не поставил растение, солнце и било то же самое. Он не мог сам себе поставить растение, не в его силах. Но Бог сам пришел и решил поставить ему тень. А когда Бог убрал тень, что он начал делать? Обижаться. Вы думаете, что это смешно? Но мы с вами тоже там и делаем служители. У меня только 10 человек в церкви. Был день, когда у тебя не было никого. Это правда. Ты жалуешься на Бога, который тебе отдал эти 10 человек. О, неблагодарный ты человек. Если Бог хочет, чтобы ты был пастором 10 человек, что ты делаешь до этого? Это не наше дело. Это не наша работа. Это чья работа? Божья работа. 11 стих, прочитай, пожалуйста. Мне ли не пожалеть Ниневии, города великого, в котором более 120 тысяч человек, не умеющих отличать правой руки от левой, и множество скота? Если Бог решил пожалеть, пускай будет его дело. Если Он решил разрушить, это его дело. Я просто его слух. Я просто должен делать то, что Он мне сказал. А если Он сказал, и это не сбивается, если я делаю свою сторону, я молюсь, прошусь, когда надо, читаю слова, проповедую слова, а Он обещал, Он не делал, чья проблема? Это его проблема. Тем более, когда Он не сказал, и ты еще переживаешь и обвиняешь его. Тогда вообще. Это одна сторона медали. Там третья книга Царств, которую мы читали, в этих стихах, 10 и 14 стихи, они делились на две части. И Илья переживал за Бога и за себя. Вы помните, он говорит, что и мою жизнь тоже я не сейчас. Да, мы переживаем за Бога, и это есть одна из главнейших причин, почему мы сегодня несчастны в служении. Но кроме переживания за Бога, многие из нас, мы ищем свои личные интересы, мы переживаем за себя. Как Ниневия. Дорогие мои, давайте умрем, чтобы мы могли наблюдать наше с вами воскресенье. Без смерти не бывает воскресенья. Бывает так, что ты говоришь что-то, как это Иона, и не сбивайся. Что люди подумают обо мне, что это самое подобное. Но если я знаю, что это Божьи дела, алло, то пускай он подумает об этом. Аминь. Да, Бог ожидает что-то от нас, чтобы мы делали. Бог ожидает, чтобы мы выполнили то, что Он нам говорит. Не то, что мы себя придумали. Бог хочет, чтобы мы были верны в том, что Он ставил нас. Не в том, что Он нас не ставил. Ты говоришь, но когда вещи неправильно идут, да? Когда вещи плохо идут. У меня есть бремя за это, я переживаю. Почему я переживаю? Потому что бремя у меня. Неужели бремя плохая вещь? Да, я не согласен. Ты должен иметь бремя. Поэтому я говорю, что я не терплю это самое с моими служителями. Потому что у меня бремя огромное есть. Время исполнить того, что Бог мне сказал. А бремя не то же самое, как переживание. Откроем, пожалуйста, с вами от Матфея 11, 28 стих. От Матфея 11, 28 стих. «Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные,
и я успокою вас. Дальше. Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим. 30 стих. Ибо иго мое благо, Стоп. и бремя мое Да, окей. И бремя мое? легко. Я говорю, что у вас должно быть бремя. Аминь. Аминь. Что Бог говорит о его бремени. Бремя мое чего? Легко. Бремя мое легко. Если ты имеешь Божье бремя, тебе должно быть легко. Не тяжело. На этой неделе, пока у нас эта конференция идет, очень многие пастора подошли ко мне. Мне очень тяжело. Ситуация в стране, правительством, или в церкви, бунт, разделение, это мне очень тяжело. Если церковь разделяется, тебе тяжело? Когда это не твоя церковь? Аллилуйя. Yes. Если церковь разделяется, если ты имеешь бремя Божье, я вам скажу, что я делаю, когда я имею бремя. Когда я получил письмо, что готовься, мы расправимся с тобой и со всеми другими такими, как ты. Лучше, чтобы наши люди были наркоманами, чем фанатиками. Я получил одно письмо от националистов, УНСО или как у вас. УНАУНСО, кроме УНАУНСО, я получил от бандитов, от наркобизнеса, что бизнес у них портится. Закончивается. О, у меня было огромное бремя. Это как у меня было огромное бремя. Но я вам скажу, и не забудьте это во имя Иисуса. Бремя Бога всегда ближает тебя с Богом. Это бремя Божье должно затащить тебя в Божье присутствие. Я объявил пост на неделю. Я объявил церковь, чтобы церковь молилась. Я объявил пост, и я вошел к Богу, чтобы с ним поговорить один на один. В чем дело? Твое дело? Твое дело. Чего мне угрозы? Он мне сказал, продолжай делать, то, что я тебе сказал делать. Я вышел, эти люди пришли, были видения, если я начинаю вам рассказать то, что было. Была ситуация, когда я шел в метро, у меня не было машины тогда, я шел в метро, кто-то шел со мной с пистолетом. Я это не знал. И Бог в этот момент показал видение одной сестры из нашей церкви. Она видела это. И она ходатайствовала. И пистолет упал. До того, как он мог понять это, я уже людей уже ушел. Было время, когда люди пришли с пистолетом на служение, мы были в Довженко. Эту ночь я пришел по Вавилон в воскресенье. 3 людям Бог показал, и показал, где они сидят. Это в духовном мире, мы молились, мы что-то делали, но когда Бог показывает, что где они сидят, я уже имею опыт, что принимаю шаг не только духовное, но и физическое. Бог уже делает свою сторону. Мы вызвали у нас свои охранники, но кроме них мы вызвали, церковь не знает об этом все. Церковь не знает все подробно. Но я знаю, те, которые были близко ко мне, знаю. И мы вызвали бригады военные. И они стояли на это служение. Стояли по залу, я проповедовал. И я видел, когда эти люди знали, что они уже не могли ничего делать, я видел, как они выходили. 3 человека. Они ушли. Они не смогли выстрелить. Хотя в этом видении выстрелили и даже попало. Но потому что мы делали то, что Бог это показал. Я могу вам рассказать и рассказывать. Бремя от Бога это правильно, это нормально. Но ты не будешь переживать за это. Ты не будешь худеть из-за этого. В этой всей ситуации
Я не потерял сон. У меня нет сон, без сон. У меня единственная проблема, которая у меня есть, моя жена, это что я сплю настолько крепко, что я хреплю. Все как обычно, я всегда хреплю. Потому что я настолько... У меня никогда не было и не будет, чтобы я лежал на постели 5 минут, чтобы не спал. Как только что эта голова приказала к постели, уже все. Только если у нас ночные молитвы. Есть ситуации, есть много ситуаций, если я начну вам рассказывать. Но Бог меня научил не брать Божьи проблемы, Божьи ответственности на себя. Я там, я должен выступать, я должен беспокоиться, бежать туда-сюда. Допустим, у нас фестиваль был недавно, прошлое воскресенье. Субботу, извините. И было такое большое и глупое упущение со стороны организаторов, которые из нашей церкви. Они пустили людей, детей, которые танцевали, в такие телесные свет. Натянутые одежды такие, да? И они танцевали 7 лет, 8 лет, танцевали, еще вы знаете, как вал или как бал или... Вал, что девушка и парень, так? Да, ванный танец. Ферты, Они пришли, я сижу, другие служители сидят, и танцевали ушли. Кроме этого, у нас есть одна девушка, женщина из цирка, она тоже натянутый цвет кожи тоже. Они, если бы я был порядок, если бы я был в контроле, если бы я видел, что это, я бы попал в обморок. Потому что я такой человек, люди в нашей церкви знают, даже если ты имеешь короткие юбки, ты не можешь даже понять, ты даже не можешь не то, что служить вместе, ты даже не можешь на сцену подойти. Но я о святости, мы уделяем большую на святость, мы уделяем это большую в нашей церкви, потому что Библия говорит, без святости никто не увидит Бога. Но когда эти люди вышли, у меня сердце было бурь, я говорю, Господь, я знаю, что это дьявол пассионный. Господь, ты должен выступать за себя. Ты должен выступать за себя. И в это время, один пятидесятник в зале, он кричал на весь зал, что вы делаете? Я говорю, Господь, ты должен выступать за себя. После этого я вышел, я извинялся. Ты должен делать свою сторону тоже. Я извинялся перед залом, я говорю, что это дьявол пассионный, я извинился. Но после этого у меня осталось бремя. Что мне делать? Закончилось, я даже не закончил, я вышел до конца, я пошел домой, я поговорил с Богом об этом. И Бог, я знаю, что это духовная история, это духовная война, мы воюем против крови и плоти. И я знаю, что это в руке Божьей. Есть процесс, который идет сейчас между пятидесятниками и харизматами, и дьявол это остановит. И ему все равно, какие возможности он будет использовать. Но, если я вам скажу, что я не переживал за это дело, вы думаете, что я... Потому что этот брат, он был, старший пресвитер по Киевской области. И он мог бы влиять и разрушить слухи, плохие слухи о церкви. Я бы переживал о церкви нашей, я бы переживал об этом. Но Бог меня научил. Это не моя церковь. Фестиваль это я делал по воле Божьей. И если дьявол что-то делал там, если мое упущение было, которое было, мои помощники, значит мое упущение, я покаялся перед Богом, я покаялся перед человеком, я говорю, Господь, я ошибся, но Господь, я видел Твою славу. Я спал спокойно, я спокоен до сих пор. Когда я даже слышал, что пастора собрались и обсудили это дело, и
И я говорю, какой не будет приговор? Я, когда президент мне звонил, я пришел домой, я говорю, Господь, мои братья, они даже мне не сказали, что они будут обсуждать это. Я пошел домой, я опять поговорил с Богом об этом. Он говорит, Господь, ты же знаешь ситуацию. Я покаялся перед тобой, я говорю, видишь, пасторы обсудили это, я не знал, какое решение они примут. А Бог говорит, что когда ты будешь говорить с ними, ты говоришь, что некоторые, чтобы они не спешили делать те вещи, за которые они будут каяться потом. Это серьезно, Бог это мне говорит. So, они это сделают, но сами будут каяться перед этим же Богом. Потому что Бог видел сердце. Они переживали за Бога. Они берут Божьи, потому что они боятся за репутацию своей церкви. So, подумай тогда. Нам надо освободиться от этого. Дорогие мои, я не говорю, что я что-то знаю. Но я думаю, что это было бы хорошо, чтобы поделиться с вами то, что Бог меня научил. Это живые примеры, поэтому я вам говорю это. Не думайте, что Sunday вас гордился. Во-первых, если вы подумаете, это уже на меня не влияет. Но не думайте так. Это может соблазнять вас. Но я думаю, что это очень важно. Но я мог бы говорить, что я подумал о церкви, я все это уже делал, я старался 2 года построить хорошую, чистую церковь, потому что Бог, дьявол знает, на что мы удаляем ударение, что мы удаляем ударение на святость, именно там он нас бил. Я старался 2 года делать, чтобы церковь была именно в этом известна, а тут я говорю, что это не я, это дело все равно. Я просто исполнял слова Божьи. Поэтому, если Бог допустил, потому что Бог говорит, ничего не случится с тобой, верующий, если Он не допустил. Но все то, что дьявол делает, Бог знает, как превратить злое дьявольское на благо для детей Божьих. И мы служим такому Богу, который превращает зло дьявольские намерения на благо. Бог говорит, что бремя мое легко. Ты не будешь страдать, если это бремя Бога. Но если ты переживаешь за Бога, это другое дело. Но если ты имеешь его бремя, это подтянет тебя к нему. Ты будешь сиять, и ты будешь разговаривать с ним. И когда ты разговариваешь с Богом, привет присутствие Божье, его сияние видно в тебе. И он говорит, что иго мое благо. Иго, как иго? Он говорит, возьмите иго мое на себя. Я не верю, что Бог дает нам эти проблемы в церкви. Потому что там, в этом месте, которое мы читали, он говорит, что придите ко мне все нуждающиеся и обремененные. Вы имели бремя в миру. Вы имели бремя до того, как вы пришли к Богу. Он говорит, придите, я успокою вас. Он освободил вас от этого. Теперь откуда вы набрали себе которые вы имеете, будущие служители? Бог есть Бог, который освобождает от бремени. И от иго человеческие, дьявольские и мирские. Но это есть причина, почему мы не счастливы, когда мы на служении. Если это бремя Божие, вам будет легко. Если это иго Божие, иго его. Иго это то, что связывает лошадь с этой колесницей, да? Которая связывает их вместе. Ведь иго Божие, поэтому оно благо. Оно соединит тебя с Богом. Иго мое, поэтому иго его благо. Потому что когда ты идешь рука об руку с Богом, он твой партнер. Я тебе скажу, старший партнер. Он тебя будет вести, и ты будешь следовать за ним. Иго мое благо. Иго мое благо. Дайте Богу славу. Аллилуйя. Есть это, я говорю, что я напишу книгу. Это есть главные главы этой книги, которую я напишу о том, как быть пастором, как
как обесливость. Это главное, это самое главное, это причина, то, что я говорю с вами. Третья глава будет именно партнерство с Богом. Иго Бога, Божие. Это значит, как выходить из самой запутанной ситуации. Из самой неразберимой ситуации. Как получить мудрость Божию. Как слышать голос Духа Святого четко. Это именно когда ты возьмешь иго его на себя. Вот тогда ты будешь так делать. Поэтому Илья не прав. Он убежал. Ему надо было убежать к Богу. Если бы он побежал к Богу, я остался там. Ему было бы легко. И ему стало бы хорошо. Поймите себя. Поймите больше, чем все возможно. Что Бог не хочет, чтобы вы переживали за него. Бог не хочет. Бог не хочет. Бог не желает. Осознаете, что это есть его работа. И дайте это ему полный контроль над этим. Дайте ему полный контроль над этим. Псалом 126. Псалом 126, первые и вторые стихи. Если Господь не созиждет дома, напрасно трудятся строящие его. Если Господь не охранит города, напрасно бодрствует страж. Напрасно вы рано встаете, поздно просиживаете, и едите хлеб печали, тогда как возлюбленному своему он дает сон. Дорогие мои, то, что Бог хотел тебе дать, то, что Он собирался тебе дать, и то, что ты должен принять от Бога, это сон, спокойный сон. Ты можешь переживать, ты можешь встать рано, ты можешь поздно лечь спать, ты можешь спуститься, похудеть и все делать. Но пойми одно, дорогие мои, если Господь не строит дом, если Господь не созиждет дом, напрасно трудятся строители. Не идите туда, куда Бог не идет. Не тратите силы и энергии на то, что Бог не делает. Будьте уверены, что вы делаете, то, что Бог вам говорит делать. Вы это получите, когда иго его будет на вас. Потому что вы будете слышать его голос. Есть другие принципы, которые нужно, чтобы быть успешным пастором или чтобы иметь растущую церковь. Мы рассмотрели это с четверга, так? Но апостол Петр говорил, брат Василий говорил об этом. Но то, о чем я проповедую сейчас, вы поймите, я не проповедую о том, как ваша церковь будет расти. Я не проповедую о том, как вы будете иметь, большое служение или что-то так. Я считаю, что это не самое главное. Я вижу свою церковь как просто дар и благодать Божия. Я тут не при том. Я просто делаю то, что Бог мне говорит. И Бог делает его часть. Но я говорю сегодня, я проповедую сегодня о том, как вам быть счастливым с Богом. Вы знаете, пастор, но вы еще не представляете, как Бог переживает за несчастливые пасторы. Вы представляете, вы знаете, сколько количества несчастных служителей в Царстве Божьем. Бог переживал, есть для Бога конференция. Но, дорогие мои, давайте вернемся к основе. Основа есть то, что эта работа есть Божья. Господи, я ревновал о Тебе. Я Тебя не просил ревновать обо мне. Я хочу Тебя дать сон. Потому что Ты мой возлюбленный. И Библия говорит, возлюбленному своему Он дает сон. Не беспокойство, не суету, не неудачи, но сон. Я однажды слышал проповедь. Брат Генри проповедовал в центре реки Иблити.
Pokazać słyszę. I on mówi, widzimy, który Bóg jemu pokazał odnażdy. Co on widział Paul, разные люди работают на это поле. Некоторые работают, собирают где-то 200 домов или 200 хозяев, кто-то 1000, кто-то 3000, кто-то разные, кто-то 10, кто-то 20. И тот, кто имеет 10, старается украсть и смотреть на тысячные, и себя набрать и стараться больше делать. И Иисус ему говорит, есть некоторые пасторы, которые я призвал пасти только 200 церковь. Есть некоторые, кого я призвал на 1000. Есть некоторые, которые я призвал на больше. Но если я призвал человека пасти церковь 1000, и у него 800, и я призвал другого пасти церковь 500, и у него 500, то успешный. У кого меньше. Вы должны знать, чему Бог вас призвал. Не напрягайтесь. Не смотрите на количество. И не бегите, смотря на скорость другого коня, чужого коня. Знай, смотри только на ту задачу, которую Бог тебе дает выполнять. И Бог будет судить нас, служителей, только по одной критерии. Сделай ли ты то, что я тебе поручил делать? Выполни ли ты то, что я тебе доверил? Это не количество, это не от количества зависит. Но от того, был верен ли ты то, чего он тебя призвал. Многие погубили себя именно за то, что они смотрят на чужих людей и хотят быть такие же. Не переживайте за Бога, а также за себя не переживайте. Бог призывает нас только одно для себя, собой, умереть для себя и быть живыми для Бога. Давайте станем живыми для Него. Когда мы будем живыми для Него, мы будем слушать то, что Он хочет. Даже если это будет 10 человек там, мы будем счастьем представлять себя Богу, что Господь, я был верен в том малом, который ты мне доверял. И Божий принцип в этом заключается. Бог не дает все одинаковые. Пальцы 5. Они неровные. Когда Он давал мне, но таланты людям, Он не дал поровну. По-разному давал. Но в моем случае я знал, к чему Бог меня призвал. И я стремлюсь к этому. Пока я это еще не добился, я знаю, что я должен бежать. Ты должен знать, чего Бог тебя призывает. И тогда ты будешь знать, что это Он строит этот дом. Ты всего лишь строитель. Строительство таки нужно. Это если Бог строит это. Потому что Бог строит только в духовном мире. Но ты построишь это в физическом. Но разница в том, что когда Бог строит, и когда человек строит, есть те же самые строители. Но в духовном мире не строится, когда Бога нет. А человек пытается в физическом строить того, что нет в духовном мире. Но наружу не видно, кого Бог строит в духовном мире. Но плод всегда покажет. Ты можешь иметь плод, хороший плод. Не обязательно смотря на количество. Можешь иметь хороший плод. Именно даже судья по тому, сколько радости у тебя, сколько спокойствия у тебя, когда ты исполняешь волю Божью. Но знаешь, что ты делаешь то, что Бог тебе сказал делать. Вот тогда Бог будет строить этот дом. И ты, как строитель, будешь трудиться тоже. Потому что все равно надо трудиться. Все равно надо молиться. Все равно надо поститься. Ты будешь трудиться. Но твой труд на этот раз не будет тщетен, не будет напрасным. Да, если ты спрашиваешь, тебе надо бодрствовать. Ты будешь бодрствовать. Но ты, когда Бог не строит, люди бодрствуют напрасно. Но ты будешь все равно бодрствовать. Ты будешь работать не хуже, чем другие. Но зато ту работу, которую ты делаешь, Бог благословляет.
Бог благословляет. Бог благословляет. И трудности будут. Потому что когда ты исполняешь волю Божью, дьявол еще тебя не встречает. Но ты будешь встречать трудности. Готовности. Очень много людей, и я пытаюсь это учить нашей церкви, нашим людям. Но особенно служители, мы должны это знать. То, что у тебя есть внутри, твое качество твоей веры, качество слова, которое ты даешь себе, качество твоего духовного и внутреннего человека выявляется только во времени землетрясения, бури и нападки дьявола. Без нападки, без атак, тяжелейших. Мы не будем знать, что у тебя внутри. Но когда огонь обостряется против тебя, если ты будешь шуметь и беспокоиться, тогда видно. То есть ты сегодня звеняющий, мед звеняющий. Ничего нету внутри, ты только шумишь. Но когда все давление на тебе, и ты спокойный, ты общаешься с Богом, и ты сияешь, проблемы, ты просто сияешь. Потому что ты был с Богом. Вот то, что есть качество служителя. Деяния апостолов. 21 глава, извините. Мы будем читать 8 стиха по 14 стихи. 8 по 14 стихи. А на другой день Павел и мы, бывшие с ним, вышедшие, пришли в Кесарию, и вшедшие в дом Филиппа, благовестника, одного из 7 диаконов, остались у него. У него было 4 дочери, девицы, пророчествующие. Между тем, как мы пребывали у них многие дни, пришел из Иудеи некто пророк имени Агав, и вошед к нам, взял пояс Павлов и, связав себе руки и ноги, сказал: «Так говорит Дух Святой, мужащий этот пояс так свяжет в Иерусалиме, Иудеи, и предадут в руки язычников». Когда же мы услышали это, то и мы, и тамошние просили, чтобы он не ходил в Иерусалим. Но Павел в ответ сказал: «Что вы делаете? Что плачетесь и сокрушаете сердце мое? Я не только хочу быть узником, но готов умереть в Иерусалиме за имя Господа Иисуса». Когда же мы не могли уговорить его, то успокоились, сказавши: «Да будет воля Господня». Слава Богу, что они успокоились. Почему они беспокоились? Потому что они не осознали, что это воля Господня. Но когда они успокоились, они согласились на чьей воле? На воле Господня. Да будет воля Господня. Вы говорите, что почему это была воля Господня? Бог же открыл. Да заметьте себя, это пророчество. Там пророчество говорит, что он будет связан в Иерусалиме. Но пророчество не было слова, ни одно слово о том, чтобы он не ехал. Смотрите еще раз. Бог Духом Святым не говорит, что не едет. Это люди уже там бывшие там, которые слышали то, что его ожидает там. Уже начинают его убеждать, чтобы он не ехал. Но Бог в этом откровении, читай этот стих еще раз. 11 стих. И вошедший к нам, взял пояс Павлов и, связав себе руки и ноги, сказал: «Так говорит Дух Святой, мужащий этот пояс так свяжет в Иерусалиме Иудеи, и предадут в руки язычникам». 12 стих. Когда же мы, услышавши это, то... Спасибо. Иисус, пророчество закончило в 11 стихе. Но 12 стих, поэтому написано это, именно один, эти люди говорят: когда же мы услышали это уже мы, наш аплод. Когда мы уже услышали это, то и мы, и тамошние просили, чтобы он не ходил в Иерусалим. Какое ваше дело? Пускай он просит у Бога. А Бог уже ему сказал, он уже знал духа, что он должен ехать туда все равно. Что случилось попозже, несколько дней, когда он был на корабле? Бог явился ему. И говорит, что да, это моя воля, ты должен предстаться перед Кесарем или в Риме, ты должен свидетельствовать обо мне перед большими людьми. Получается, Бог его послал. Я вам скажу, это еще не все. Бог его послал туда,
Tam de undoji bi umireit. Ni pusta umireit. Bo yo pasla chuda. To bi sude soval. Ve poni parushine boje ya das wo Jesus za evangeli. Yes, the produce that names from me that that's for Jesus za evangeli. To be them de la placat, il redat. Il est spakois ve mirado ti podi na shiroke. Ya soveshis for your purpose. Stradost. Yeah, that is a so very sokrane teshene soveshis very sokrane. Nasze основные задачи, как служители, это быть послушны Ему. То, что Он скажет. Выполнить это. Это не основание для лен. Вы знаете? Это не основание для лен. Я не говорю, что нельзя молиться. Я не говорю, что нельзя трудиться. Мы постимся в нашей церкви, общецерковные. В прошлом году был день, когда Дух Святой нам проговорил, мы постили 21 день. Вся церковь, мы молимся, мы делаем вещи, но мы делаем вещи по указанию Духа Святого. Как быть пастором без слез? Не обязательно плакать, вам плачут. Да, я знаю, что Бог говорит, что плачь ты с плачущимися. Но это не потому, что ты переживаешь. Ты не удеешь из-за этого. Быть пастором без слез. Я очень надеюсь, на этой конференции мы молили вся церковь за эту конференцию. Мы просили у Бога, чтобы та вещь, которую Он научил нас, чтобы мы могли поделить с другими людьми. Я старался пригласить качественных служителей, которые я знаю, что Бог работает в жизни их. И я очень надеюсь. И я бы хотел надеяться, что эта конференция хотя бы помогла вам чуть-чуть, чтобы понять, что вы можете нести служение спокойствие души и сердца. Давайте станем.